детской. Склоняясь к кроватке, мама шепчет ребенку рассказ. Жили-были старик со старухой, что знакомо любому из нас. Так должно быть и Пушкина няня, от усталости веки прикрыв, начинала простыми словами русской сказки нехитрый мотив. И дитя, наблюдая сквозь дрему чудеса, что не видывал свет, вот стоят расписные хоромы, краснодевица в них много лет, взор стремит на дорогу тоскливый, пыль, как туча, темнеет вдали, наконец скачет суженый милый, он защитник родимой земли. А за синими где-то морями в темном замке колдунья не спит, окружен мрачный замок горами, Змей Горыныч его сторожит. Но добро побеждает все козни, пусть упрямо колдунья страшна. Красная девица милому бросит свой платок голубой из окна. Сколько сказок прочитано в детстве, каждая мудрость народа жива. Вырастаем, но чуткое сердце вспоминает простые слова. Жили-были старик со старухой, вера в чудо, как воздух нужна. И на фоне всеобщей разрухи сказка будет во все времена. В ней есть то, чего так не хватает, верность слову, где злу места нет. Тихо в детской, а мама читает русской сказки знакомый сюжет. Спасибо.